Расскажите нам в двух словах, вот за что вы любите своего друга, художника, человека и гражданина? Что больше всего вам импонирует в его творческой манере? Вы очень правильно задали вопрос. За что вы любите, за что вы дружите? Да? Ну, во-первых, он прекрасный художник. Я вам скажу, что художники, как правило, не любят друг друга хвалить. Но я скажу, что у этого человека действительно талант. Причем талант такой национальный, он самобытный очень художник, он ни на кого не похож. Это во-первых. А во-вторых, это щира душа, понимаете? Когда люди сходятся, когда ты чувствуешь, что... знаете, как в Советском Союзе подбирали, в космос ты можешь с ним полететь, ты выдержишь там с ним полгода в одной, в одной кибитке, там, в одной маленьком отсеке. Вот с этим человеком я выдерживаю все, потому что у нас схожие темпераменты. Он такой же искренний, как я, он открытый, очень человек. Он Особенно, когда немножко чарочку выпьет, он может в любви признаваться, он может такое рассказывать, что простой человек просто не расскажет, закрытый, понимаете? То есть душа на распашку. Вот. Очень такой искренний человек. И с таким очень легко, понимаете? Очень легко. И дружить легко, и работать легко. Вот. А, что вы, а что вы скажете о... А вот манере его, как, как автора, как человека, который, ну, не зря же в руки взял кисть, не зря, не зря взял в руки мольберт. Конечно, понимаете, ну, во-первых, художнику художника очень трудно квалифицировать, да? Но я скажу вам единственное, что он находится в таком зрелом художническом возрасте, понимаете, когда ну, язык не поворачивается: давать ему какие-то советы или адаптировать к чему-то, или с чем-то сравнивать. Он сложившийся художник со своей творческой манерой. манерой. Причем манера это чисто национального характера. Понимаете, вот с него прет. Он, безусловно, он смотрит, конечно, работы, он учится, на чем-то воспитывался. Но в нем вот этот национальный дух не случайно он пишет казаков, он пишет ритму Украину, понимаете, бандуристов, там, кони. И даже колористика сложена таким образом, что читается вот какой-то, понимаете, дух Украины. Вот если сравнивать, например, вот как бы я охарактеризовал, есть художники, например, которые нигде не учились, вот Примаченко, да, но это великая художница, которая ничего не хотела от жизни, она не хотела искусство сделать бизнесом, не хотела зарабатывать. Она просто это любила. Понимаете? Она жила этим. Вот Витя примерно такой же человек. Вот он этим живет. Вот. Ну и ваше пожелание вашему другу, гражданину и человеку. Ну, ну во-первых, я не в телевизию это скажу, а ему лично скажу. Но для вас я скажу, что я пожелаю ему крепкого здоровья, творческих успехов и быть таким же гражданином своей ныне Украины. Он, он был и на Майдане, он человек настоящий патриот. И в его творчестве это чувствуется, понимаете? Любой человек, который глянет на это, сразу поймет, что, что это за художник.